Привозили шестого под именем Юлиана Рудько. Потом подошел еще один, говорит, что ты рассказываешь, тебе что? И она замолчала просто напросто. Потом его забрали и увезли. Куда его увезли, никто не знает. А его уже нет. Ну, целый -день. ну вот мы, мой частный детектив, в данный момент будет разъезжать по тем адресам, которые нам дали, по областям. Мы докопаемся, откуда они, где родом. Это же не проблема откопать. Если мы знаем один там Стернополь, один Черновиц. А что у нас постоянно приховывают? Нет, ну все равно, что они там два кордовца загинуло. Ну почему, вот какой сенс у них говорить, что было там... Корд был спецподразделения было. Почему не говорят, что да, действительно, это был единственный корт, там больше не было никаких подразделений? Они бывшие беркутцы. Зачем скрывать? Зачем давать следственный эксперимент человека, который вообще не был там, и, и что-то он там проводит? прокуратуре слідству э, информацию вы з а вами Нет. информацию информацией а вас допытывали чи там он ну Значит, первый подумайте. раз меня вызвали это где-то после смерти сына спросили где он жил какого он э, как вы можете его охарактеризовать и все больше меня ничего не спрашивают все когда пришел на службу будет служил и все и вот слава богу уже сегодня 20 какое число нас не родилось. Хотя я являюсь потерпевшей стороной. Мне должны показывать документы, должны показать фото, все. Никто ну, не хочет. Я начал задавать э, следователю вопрос, снимали ли вы следы. Он так посмотрел, говорит, не знаю. Вообще, вы кажете, что противники в Орду могут выстреливать, вы не боитесь, что на вас тоже может быть? Ты что будет? Ну, убьют, ну, тут что, как говорится дальше будут продолжать. Меня убьют, следующий возьмется. Мы не остановимся. что поп... за вами есть ну я не знаю, там, за вами стежать, чи вам что-то еще Нет, я даже на это не обращаю внимания. Я спокойно еду к и ночью, и днем. Я ничего не боюсь. Я проходил 10 лет участковым от села до села, я прошел 60 тысяч, 60 тысяч километров. 22 километра, у меня 11 сел Я никогда не ездил на машине, я еще пешком. Ночью, днем, и никого не боялся. Хоть есть и наркоманы, и убийцы. Так что бояться, бояться кого-то, это... Можете, будь ласка, нам еще раз про хитру расследование, как вы взагалі оцениваете, и про свое власне расследование? Можешь сниметь? Да, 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 давай, Пожалуйста. Давайте, Переверните, давайте. Тобто вы кажете, что цей дом шли. 22, на которые я подал заявление на хозяйку притянуть ее до криминальной ответственности за кивель в Почему? Объясняю. Если она заявляет, что в ней не было ничего украсть, а сейчас срабатывала санизация. За выезд, санилизацию надо платить 300 рублей. Почему она не приехала до охраны, не сняла его станилизацию, раз там не было чего-то охранять. И не сообщила, что, ребят, у меня срабатывает стабилизация, приедьте, пожалуйста, почему? Последний раз к ней приезжали, это когда их убили моего сына. Перед этим, только в сентябре месяце, сработала санизация этого дома. Я хотел бы с ней встретиться, чтобы она мне показала документы на это хозяйство. Знаете почему? Потому что это не ее дом. Это дом прокурора Черниговской области. Это не ее дом. Вот я хотел, чтобы она приехала, показала мне не, не паспорте прописку в княжище, а именно документы полностью на дом. Что это именно земля на ней, именно дом на ней. Мы нашли ее в интернете, мы нашли, как они живут, у нее есть дочка, есть сын. Мы про нее все знаем. Это же не проблема. Но иметь такой дом, содержать этот дом, у нее не хватит сил. У Бедные, как она говорила, я бедная продавщица. Там, вообще, да. Ну, это Луценко сказал, что по улице я проходила операции. Это областная прокуратура первый день, как говорится, высадил десант в княжище. Что можно после их десанта там найти? Ничего. 10 часов они копают, и после них находят и патроны, и гильзы, и пули. Все, что положено, можно найти, но только что-то они не могут найти. 10, 10 часов и после еще копаются. Следующая картина идет с леса. Как говорят, никто не стрелял, то есть здесь видно, как вот фара нижняя Разбито. Вот. Значит, получается, слеза с леса тоже шла стрельба. Активная, как это говорить. Не то, что говорит, я спрятался, думал, чтобы меня еще не зацепило. И шла война со всех сторон. Как афганец сказал в селе княжище. Спросил соседа, говорит, а дальше что вы слышали? Говорит, одиночные. Но это, говорит, уже убивали мертвых, добивали. Это куртка, которую мы нашли в селе княжище. Кордовица, да? кордовица Или кто он там кордовится, еще кто. Циташку? Да, в доме там есть и кровь есть. Вот это здесь мы вытащили пол. 7,60 да, У меня еще один вопрос. Много разных версий. Что, что там произошло? понятно, что там, там маловероятно произошло спецоперация. Нет, там произошла очередная кража дома. 22. Есть, кто хотел украсть дом, как там? Почему там ваш сын приехал туда по вызову с пульта Нет, не с пульта, там они, когда ставят пульт на охрану, они еще ставят на телефон. То есть, когда замкаешь, идет на телефон. Пришла на телефон, они выехали. Когда сын подъехал, то увидел следы. Он набирает дежурного, говорит, здесь есть следы, есть приникновение. Они звонят, Сережа, не лезь, сейчас выезжают в группу. Ну, сын пошел смотреть с Николаем за дом, смотрят там следы, он набирает, смотрит, что начинает мелькать это самое, он звонит, ребят, говорит, перекрывайте лес, пять человек выпрыгивают из дома. И тоже выходят в машину, говорит, только следы, что он туда. А двое, видно, когда они пришли сюда, двое прибрались в той заброшенной дом. То есть это вот эти вот бойцы Корда, они пытались ограбить. Да. Ну, ну кто может ограбить дом, как не сотрудник полиции? Да надо не надо там надо просто узнать где сосед как соседи спят и как вот я дельничный инспектор сейчас меня приведите в Хмельницкую область где я работаю я вам могу показать каждого богатого своего человека видите еще раз ваш сын он в полиции работал да. или в порте нет в полиции в охране еще раз, вот можете того. восстановить, вот как сейчас вы говорили, хронологию событий, что зачем произошло, как это было со стороны ГПУ и как это восстановлено. Значит, было на самом деле? мой сын звонил мне и говорил, папа, говорит, княжище грабят богатые дома. Как их остановить? Я могу сказать, Сережа, когда вы их не остановите, пока не будет засады там. Когда можно их выловить. Но вы как охрана, вы не имеете права это делать. Это не первая кража. Там даже выносили. Там была охрана, наняли. Ну понятно, что именно в тот день происходило? Ну в тот день сработала сенсация, они выехали, задержали двух преступников, я их иначе не могу назвать. И после этого была данная команда на расстрел и своих, и чужих. Если вы знаете, в интернете, в интернете есть под названием, по-моему, она написалась Луиза, или... ну то есть там такая, ладной термин. Вот, прошло по интернету, она выложила статью, очень хорошую, про нашу милицию, но на словах бандитского, как говорится, это сам вот. Понимаете, дело в том, что когда я, мы приехали на похороны, я увидел, что начальник ВДСО даже удивился. На похороны пришли не только простые люди. Ну и наркоманы, и воры, и даже фанаты Кимства Динамо дали деньги на Сережи на похование. Хотя наше министерство пообещало деньги, до сегодняшнего дня их нету. Собрали бедного сотрудника полиции по всему Украине, который зарабатывает 33 тысячи э, гривен в месяц, они из них сорвали по 100 гривен, и до сегодняшнего дня они не перечислили родственникам погибших. Хотя нам присылают девчата, с ВДСО спрашивают, мы ребят, звоните начальству, мы, люди, говорится, дадут, дадут, не дадут, слава Богу, руки, ноги есть. Я пенсію, виходить, що шок. Можете ще нам розповісти, ми просто трошки пізніше підійшли стосовно э, свого розслідування, як, з яким ви сьогодні вийшли на сезону і розповідали, і про те, що ордівці так грабували будинки от, в княжичах. От з э, тим словом, взагалі прохід свого розслідування? Ви я вам вже говорив, що кордовці приїхали перші в княжищі на засаду. одного из дома. И сказали, что будет засада, будет грабить дом. Дом вообще находится в другом улице. Не на улице Тихие, не на улице, где расстреляли моего сына, а вообще в другой стране, это ближе к дому обокраденного гражданина Бой. Это получается, там грабили и хоккеиста дом. Ну, там я много выяснил, кого грабили. Именно даже 8 числа, в сентябре месяце, был ограблен дом в селе Княжище, приехали сотрудники Форда, связали его, вынесли. И он одного из них узнал, это Малецкий, той, что с бородкой. Вот. Он говорит, я узнал. Вот. И получается, что дали команду на расстрел. И 30 пуль прошло от моего сына с какой целью все это было организовано вообще а зачем убийство ну да много знали потому что мой сын разговаривал по телефону с девушкой в той вечер то есть утро это получается 4.010 там он позвонил она позвонила ему говорит сережа ты где он говорит я выезжаю до дома они договорились там встретиться кофе пить или что там я не знаю Но. она ему позвонила он говорит она говорит слышу в телефоне голос. Начальник, давай разберемся и разойдемся. На ну, что мой сын сказал, не шел бы а ты, мат, сиди и жди своей участи. Она говорит, Сереж, с кем ты там разговариваешь? Она. он говорит, не заморачивайся, я уже выезжаю. И в этот момент подъехал этот синий гусик, открылась дверь и стали стрелять по моему сыну. Кто в нем был? Кордовец. Да был. все были кордовцы. Они вели эту машину, нашего сына, и первый экипаж вели с Княжеского двора, с бара. Стали за ними преследовать. И просто поступила команда на расстрел, и начали их там расстреливать. То есть еще раз, первыми э, в этот дом, правильно, приехали... То есть мой сын с водителем... Оперативники? Никол... Или это... Нет, это не оперативники, они там сидели с первого числа. Полицейские. Полицейский наш охрана приехала первой на, вы, на полицейские. Свободу. После этого приехали кортовцы. Правильно За ними приехали кортовцы, расставили свои машины, как я вам показывал, по схеме. Там, где... Я поняла, сколько было изначально человек с вашим сыном вот, приехало. Два. Их было водитель и Сережа. Потом они позвонили, выехала еще 4 человека. То есть Женя, клей, да, Женя Валентин, да, Женя, Валентин. И что там ответственные То есть и еще раз, на месте находилось двое полицейских, они вызвали еще четыре Подкрепление, потому что есть подкрепление. И ну. пока ехали полицейские, приехали в это время же и кордовцы. Нет, они приехали... Нет, за первой машиной кордовцы приподъехали, расставили машины. За Ник машиной вашего Моего сына. Приехали, кордовцы, кордовцы стали кордовцы. вот здесь на радужной, одна, одна возле леса, а эти уже стояли. Валецкий со своим товарищем сидели здесь, а этот сидел здесь. Пять человек. Семь человек здесь находились. Они уже грабили дом. Когда эти подъехали, начался этот разговор, они начали вести расстрел. Так дом на самом деле грабили или не грабили? Да, да. да. Злом был дом. Злом был, как она первоначально сказала, Потому что их... И картины дорогие, и пыль. А потом уже сказала, что не пыль не была стертой и картины дорогие, а просто эксклюзив. Покажите еще раз, где именно, какой дом оборвал. Вот, дом 22. Здесь же произошла перестрелка. Вот, вот здесь. здесь вот перестрелка То есть вот здесь вот сидел майор со своим товарищем. Угу. И, вот, и вот здесь его и убили а до машины принесли. Я слишком много рассказываю, а то могу не дожить, а может и вы. А сегодня на этой комиссии вы Здесь мы, мы нас пригласили с областной mm -hmm. на заседание. Должны были быть областная прокуратура, генеральная прокуратура, Ви ну, мали доповідати про хід світла для депутатів обласної да, ради, да. але ніхто не прийшов Нет. і єдиною стороною вибухом. Да. Більш нікого тут пов'язано з някняжичами немає. Тобто ви всю цю версію розказали стримути да. і да. депутати вас послухали, да. задавали якісь запитання? Да. Да. були питання, задавали Ми я сказав, що я буду добиватися до последні от